Все сами видели, да? Прозрачность воды какая, а рыб сколько, кефаль вообще табунами ходит, да, косяками, то есть, да. Очень красиво, да, под водой есть что посмотреть. Рыбок очень много и крабов много. Вот здесь вот находимся. Пирс, который находится за пляжем Высокий Берег. Всем приятного просмотра. Пока-пока. До новых встреч.